Приехал я к дому. Находимся на второй линии от пляжа. Там покажу въезд. Здесь у нас бассейн, детский, взрослый. Фасад. С задней стороны дома красивый фасад. С этой стороны буду делать его также, скорее всего, современным. Вот, уже высыпали все эти строительные леса. Дальше у нас есть вход, у нас есть домофон, у нас есть вот это вот лифт, спуск пеший ближе к пляжу, там буквально еще метров 250, консьержи, видеокамеры. Зашел в лифт, у нас здесь есть 4 лифта, 2 из которых идут на парные этажи и другие, на которые не попал, кто быстрее приехал. Вот. Если на нулевом этаже двери автоматически открываются, то здесь они поставят вентиляции, а вентиляцию уже поставили, молодцы, и еще камеры должны поставить во все лифты. Двери здесь вот такие, дом 80-х годов. Нам нужно спуститься вниз и зайти в квартиру. Девятый этаж. 9-й этаж. Заходим в квартиру. Мраморные полы. Ремонт делался здесь год назад. Все остается как есть. Кондиционеры, тепло, холод, мебель, холодильники. У этой квартиры есть тур-лицензия. Здесь у нас на ключике закрыто водонагреватель. Включим свет. Домофон. Свет. Ванная с душевой кабиной. Гостиная. В этой квартире 54 квадратных метра. Спальня с выходом на террасу. Встроенный шкаф. Еще один диван. И вид. Сейчас не идеальное время, чтобы увидеть самый красивый вид. Потому что солнце сейчас светит сюда, не на море, на нас. Но все равно вид здесь шикарный в любое время. Просто с утра, когда солнышко немножко левее и выше, море бирюзовое, безумно красивое. Сейчас оно безумно чистое. Оно всегда безумно чистое. Просто это видно еще лучше.